Нашим дорогим любим ветеранам і всім, хто прийшов сьогодні сюди розявити це свято щиро добра і щастя, мирного неба і щасливих років ще багато життя. І зразу ж хочу розуміти радість зустрічі з вами, яку організувала. Голова сыночной рады, наша шановна Мара Антоновина. Почему-то перешел на другой язык, да потому что он вспомнил слова песни. Так уж бывает, так уж выходит, кто-то теряет, а кто-то находит. С распадом Советского Союза, может быть, кто-то что-то потерял, а я приобрел способность к познанию языков, дружественных нам народов. И теперь, гастролируя по странам, я представляюсь на языке той страны, в которой проходят мои гастроли. Например, ведь ныне я звертаюсь так в Украине. Здравствуйте и воды. Сегодня с вами артист оригинального жанра, я Михайло Тверны. Мы перейдем к другой нации. Как же я говорю это все во Франции? Ильзиом, Мушкетер Д'Артаньян, Мишель Летвердян. Ну скажу вам больше, как же я говорю это все в Польше. Пане и панове, добже побажанне ждет ваш привет поэт Мошек Твердовский. Ну и чтобы меня лучше поняли, скажу, как я говорю эту фразу в Японии.

Сеньори и сеньорини, Меламура, Кварта, Декалинчо, Парамоча, Парасьон, Спагетти, Мишетти, Твердероти. И я начинаю свой концерт, если вы не против, нет? Дальше, моя страшная следующий трек, следующий. Не спи, народу, правильно? Я считаю только через гармошку. И песни. Ведь песни нам строить и жить помогает. А где мне взять такую песню, чтобы строить и жить помогала? А тот, кто с песней по жизни шагает, тот никогда и нигде не пропадет. Так вот, когда я выступаю на концертных площадках перед большими людьми нашей страны, я не стесняюсь брать гармошку и говорю, что это акция Село, а вот одувляем. Сегодня давайте гуляемся с вами. В этот праздник. В вашем прекрасном семье. Блистовый. Вот она так звучит листовытя. А в этом клубе какой замечательный клуб? Давайте, да? Марин выключай фотограмму, правильно? Мы берем живую. Я говорю, правильно, бабушка. Правильно. правильно. Как он называется, этот инструмент? Ну что мы сказали? Боян сказали. Гармошка, еще есть? Аккордеон. А теперь помолчите, я вас попрошу, помолчите, хоть раз. Я вижу хорошие, здесь люди живут в этом селе. Молодцы. Да вы, знаете, сколько этот вопрос не задаю, где бы я не задавал, еще никто ни разу не ответил на него неправильно. Вы все сказали правильно. А почему? Смотря с какой стороны посмотреть. Если с этой стороны, гармошка. С этой, это аккординированный гармошка баян, это мое произведение. Ну давайте, знаете, надо все пили и везде пили. Вот, Но это, я другим словам скажу, это первый синтезатор, под который, бабушка, вы помните, на дискотеку ходили. А дискотека где была? На выгоне, цели на выгоне, правильно? А зимой в клубе, под патами, правильно. Вот. И репертуарные дискотеки были не хип-хоп, не брейк-данс, не буги-буги, а вальс, страдания, наречника, коробочка, правильно? Так давайте же сейчас споем. Ну, а я думаю, что мы попоем с вами и те, и тот репертуар, а сегодня особенный репертуар. Давайте вспомним наших ветеранов и споем по с песен военных, да? На позиции. nothing to show Neuze, kapout eus, neuze. Eo eo... Kartore, tamo'n aras, Neuze, На волі, садіва, Адіва, я Любі друзі, що ви співаєте? <свят> ви де знаходитесь на Україні, співайте наші пісні і державною мовою. Не можете, перекладайте. Поїхали. Знов завмерло. Все на світанку. Бесмігав книг не книгиля. Тільки чути, що десь... ты не что здесь Я тут одинокая гармошка а ничего, ничего, ничего Часом їхав козак за доногічком, козак задумався, попрощає, коника вороники, не, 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 не си та гуляй, по ті потік козаче до ті чи на палачу, як ти мене, покидаєш тільки подумать. Побачив <плес> дівчину, зупинив коня, підійшов до неї, а вона йому.

was